Много достоинств, но и немало недостатков. Сделали звук лучше и, наконец, поставили механику. Но сидят в ушах они все так же классно. Хотя я не стану все вам рассказывать в превью. Уши хороши. Нужны беспроводные помощники, готовьтесь их оценивать. Tube 378, всем привет, вы на канале Польза.нет, и здесь только ультрабыстрые обзоры. Много розыгрышей, условия которых всегда в описании к видео, и стримы с ответами на все ваши вопросы. Так что не забывайте подписываться с колокольчиком. А теперь тезисно о третьей попытке бренда Halo сделать популярные беспроводные наушники под новым названием Halo GT2. Но для начала у Xiaomi 83 суббренда, которыми они торгуют на своих официальных торговых площадках. Бренд Halo принадлежит Lisheng. Lisheng в 2015 была выкуплена Xiaomi. Делают они все, начиная от умных часов и заканчивая беспроводными ушами. Наушники же производит та же фабрика, что и Xiaomi AirDots. Ликбез закончен, теперь по товару. Коробка спичечный коробок. Картон нестандартный черный, как и сам товар. Комплект, уши, блок зарядки, инструкция и 3 пары амбушюр. Сразу бросается в глаза, что кабеля для зарядки от чего-то нет. Первая мысль, что они пошли по пути Redmi AirDots и не положили кабель. Но все оказалось намного проще. Кабель вмонтирован в блок зарядки. И это настолько же сомнительное решение, по моему мнению, как и открытый бокс, который забивается всяким хламом просто моментально. Амбушюры, кстати, здесь не самые плохие, но все равно я советую их поменять. Инструкция на английском языке, и это радует. Из нее мы узнаем, что на блоке зарядки есть индикатор заряда, и в самих ушах есть тоже диоды, которые сигнализируют о режиме зарядки, подключения и сопряжения. К слову, они практически незаметны. Блок зарядки заряжается за 2 часа со своей батареей на 380 мАч. В каждом наушнике по 43 мАч. 3 полных раза оба наушника можно зарядить без проблем, и в боксе еще и останется. У меня автономность получилась у наушников около 3,5 часов при работе с телефоном на Bluetooth версии 5.0. Заявленное, конечно же, 4 часа. В самих наушниках Bluetooth 5 версии. И здесь, несмотря на быстрое сопряжение и подключение, еще один недостаток. В торговых центрах и местах с обилием Wi-Fi сетей уши будут с завидной частотой ловить помехи. И это прямо очень раздражает. Дома и на улице таких вещей я за ними не наблюдал, а вот в торговом центре совсем печаль. Но опять же только в движении. Сидя за столом, обрывов вы наблюдать не будете. Ну и, конечно, полностью они у меня ни разу не отваливались. По форме для меня они удобны. Кнопка механическая, и с нее наушники можно выключить и включить. Есть возможность работы по одному, при разговоре работают оба наушника, микрофоны есть в каждом наушнике. Функции механических кнопок. Перелистывание песен, плей-пауза, ответ на звонок и сброс поступившего звонка. Плюс также вызов ассистента. Защита от воды посредственно. В инструкции есть даже просьба не использовать наушники в душе. Хотя в рекламе защита от воды заявлена. Думаю, здесь какой-нибудь IP67. То есть дождя и пота наушники не боятся. Я их специально чуть-чуть потопил, вроде бы пока работают. Через 2 стены ловят свободно, на расстоянии 20 метров от источника отходить на открытой местности можно без проблем, наушники сигнал терять не будут. Полный сброс настроек здесь можно сделать также, без особого труда. Достаточно выключить наушники и зажать одновременно кнопки на обоих наушниках на 15 секунд. Вот вы и сделали полный сброс. Вес двух наушников всего 7,6 грамм, каждого по отдельности по 3,8 грамма. Пластик бокса не самый плохой, но места соединений что у бокса, что у ушей видны более чем отчетливо. А теперь я добрался до того, почему я использовал столь пафосное название ролика. Здесь всего две причины. Первая, цена в официальном магазине по ссылке в описании всего $18, без всяких там распродаж. И это значит, на сейлах их реально с купонами купить дешевле 1000 рублей. При этом с доставкой, что для такого продукта просто подарок. А второй, это звук. Никаких посторонних шумов. Правильные низы, середины и верха. Ничего не перекручено. Звук не как из бочки. 2 стандартных кодека AAC и SBC, притом на всех девайсах уши работали у меня одинаково хорошо. Эквалайзер здесь можно не трогать, а если наденете на них любимые амбушюры, вообще им цены не будет. Мне кажется, это просто доработанная версия Redmi AirDots, но это и не удивительно, они запихали в эти малютки драйвер на 7,2 мм, прямо как у Redmi-ков. Не удивляюсь, если они там вообще одинаковые. Задержка при просмотре видео с YouTube здесь, кстати, незаметна, а в играх, разумеется, она присутствует. Как работают в этих ушах микрофоны, вы можете сейчас услышать. И да, они, как всегда, не фонтан в подобных затычках. Тест микрофона Xiaomi Halo GT2 в помещении. В помещении, как и любой другой микрофон, работает в принципе нормально. Тест микрофонов Halo GT2 на улице. Просто безумный ветер. Я на берегу Волги в районе города Волжский.
И если вы меня хоть как-то слышите, значит они более-менее неплохо работают. Резюмирую просто, советую. Если сейчас у вас стоит выбор, что купить на сейле с купонами из беспроводных наушников до 1000 рублей, мое мнение на данный момент эти. Они не особо распиарены, а для тех, кому важен звук и запас громкости, насыщенные, яркие и в то же время не перекрученные басы без каши на максимальной громкости. Уши вас точно порадуют. Не забываем подписываться и ставить лайк за труды, и как всегда мини-бонус. На мини-распаковке в конце сегодня у меня микрофон, который я использую на стримах. Не всегда, но 3 из 4 раз это точно. И он меня радует. Этот микрофон Boya я купил тоже в районе 1000 рублей. И его свободно можно юзать для записи подкастов или озвучки в видео. На Алиэкспрессе их просто море. Режима у него 2, провод нереально длинный, фиксатор в наличии. Мини-джек при использовании переходника с входом Type-C у меня с Huawei P20 Pro дружил без проблем. Пишем в комментариях, что еще купить, девайсу да или нет, Пользанет даст ответ. Добра и удачи вам, дорогие друзья.